Так, друзья, это наш приток воздуха, который идет прямо под печь. Вот так он выглядит на улице. Здесь будет подниматься уровень земли. Вот этот плантер, он закроет, прикроет этот приток, и труба у нас будет торчать из земли. И тут же в этой же трубе есть дренаж для конденсата. То есть весь конденсат там будет уходить в песчаный слой. Это не страшно, осадки туда не попадут через ламели никак, а вот конденсат его надо выпускать, чтобы он не зацветал. Там он у нас за стеной приходит вот сюда аккуратненько, и здесь будет устанавливаться решетка. Печь будет отсюда забирать воздух с улицы для горения вот этой газовой горелки.